Добрый вечер, вы смотрите программу ⁇ Общество Украины ⁇ Можно ли назвать то, что происходит в Украине реформами, реформированием страны, и можно ли на будущий год надеяться, что нас ждут успешные реформы? Об этом говорим с нашим сегодняшним гостем, политологом Виталием Куликом. Здравствуйте, спасибо, что пришли. Вот скажите, у нас идут реформы или их имитация? Вот стакан наполовину полон или наполовину пуст? Как вы считаете? Ну, сказать, что ничего не происходит, то также не скажешь, потому что мы видим макроэкономическую стабилизацию, мы видим определенные изменения, больше открытость власти появляется, но с другой стороны, мы не видим какого-то сухого остатка, какой-то добавленной стоимости от всех реформ люди не ощущают в своем кармане э, результаты работы правительства или там, реформирования той или иной сектора э, сектор экономики. И действительно, если мы посмотрим на те же экономические реформы, мы видим в последнее время драки в парламенте, мы не видим э, налоговую реформу. Мы слышим о том, что есть проект один, проект второй, mm -hmm. но когда выносится в зал проект реформы, оказывается, что он сырой, что он не готов, он написан на коленке и критикуется всеми фракциями парламента. Mm -hmm. Это не реформа. Если мы говорим об аграрном секторе, но ну, до сих пор не подготовлен даже драфт документа, который будет относиться в парламент, тоже не реформа. Если мы говорим о полиции, да, появились новые полицейские, красивые, симпатичные, с ним можно делать селфи. Но э, патрульная служба и система МВД это разные вещи. Uh -huh. Это только один из элементов большой правоохранительной системы. Есть еще сама структура МВД, есть уголовные розыски, есть разные подразделения МВД. По какому пути будет строиться реформирование этого ведомства? Пути демилитаризации или наоборот? На эти вопросы также Аваков не отвечает в качестве министра внутренних дел. Если мы говорим о социальной сфере, мы видим предложение Минфина и Кабмина, которые сокращают социальные средства, которые раньше выделялись, скажем, на образование, на медицину и так далее. То, что произошло в медицине, это вообще назвать реформой медицины очень сложно. Поэтому я бы сказал так: это похоже на украинское э, традиционное трошкизм. Трошки того, трошки того, трошки того. В результате получили какой-то винегрет, который не съедобен. То есть ингредиенты вроде бы есть, но на вкус а это есть нельзя. Поэтому и нет сухого остатка для граждан. А вот хоть одна реформа. Вот можно сказать, что она почти удалась, не трошки удалась, а вот почти. Или вот-вот удастся? Я думаю, что это полиция. Полиция. Отправление полиции mm -hmm. и определенный рост доверия к полицейскому. Потому что к милиционеру, традиционному постсоветскому украинскому пониманию милиционера, конечно, доверия нет. И мы видели, что во время акции протеста милиции, которая была уволена э, представители МВД под министерством, мы видели, что люди в социальных сетях и на улице достаточно негативно относились к уволенным милиционерам. Хотя у них свои социальные проблемы. Они увольняются без социального пакета но к ним нет, с ними нет солидарности, к ним нет уважения, их не поддерживают. Это результат их работы. Mm -hmm. Результат того, что людей избивали в участках. Результат, результат, каждый, кто сталкивался хотя бы раз с системой МВД, сам был готов поучаствовать в разгоне милицейского Майдана, mm -hmm. так называемого. Mm -hmm. Причем с огоньком, с, с искоркой. Поэтому вот, а полиции есть уважение, полиции есть определенное доверие. Пока это аванс. Мы пока не знаем, как система будет работать в дальнейшем. Но этот аванс очень хороший. Он показывает то, что можно что-то другое, что-то лучшее поверить и что-то лучшее может появиться. Пока это полиция. Единственная реформа, которую которая можно пощупать. Которая дана нам в ощущение, скажем так. Пока а Остальные реформы я пока не вижу. Они есть в проекции. Что-то заложено в кадмином в качестве экономических изменений. Сегодня Минфин говорит о том, что будет 24 гривны за доллар сохраниться на протяжении следующего года в качестве курса. Посмотрим. Мы пока, пока видим только слова. После каждого Нового года мы видим увеличение инфляции и пока антиинфляционных мероприятий мы также от нас банка не наблюдаем. А вот вы говорите в аграрном секторе, в медицине, ну хоть и нельзя назвать это реформированием, но какие-то движения в этом в этом направлении есть. А вот какие вообще основные реформы нам нужны? Вот с чего надо начинать? Вот такое впечатление, что у власти нет такого продуманного плана, или он есть? Стратегическое видение он вроде бы должен был прописан быть в президентской программе 2020 и э, про, э, программе правительства и коалиционном соглашении. Э, также есть определенный план действий стратегические на, на, наработки в, э, в соглашении об ассоциации с Европейским Союзом. Вроде бы стратегические документы существуют. Вроде бы там есть экшн план расписанный поэтапно, что должно происходить. Но на практике мы видим снова-таки половинчатость принятия решений, неполную реализацию. Возьмем то, то же корреляционное соглашение. Оно выполнено из того, что они должны были сделать за год, выполнено только на 35%. Если мы говорим об соглашении по ассоциации, выполнено только на 45%. И так по каждому сектору, по каждому структурному направлению реформы. Единственное, что мне нравится, и чему можно аплодировать, это работа Министерства экономики, которая фактически самоуничтожается. Они пытаются дорегулировать значительную, значительную часть экономических процессов, убрать оттуда административное регулирование, отдать это лодку вот рынку. В принципе, в нынешних условиях это возможно будет оправдано. И то, что готовится большая приватизация, и министр экономики достаточно оптимистично на это смотрит, и у него есть понимание процессов, что чтобы происходить с экономикой, когда будет отдано все в рыночные механизмы, это позитив там видно какое-то стратегическое мышление. Если мы говорим о социальной политике, если мы говорим о приватизации большой в будущем и фонд госимущества. Если мы говорим об, например, аграрном секторе, я не вижу там вообще никакой стратегической инициативы, я там не вижу никаких стратегических документов. Я вижу ручную попытку в ручном режиме регулировать финансовые потоки. Но, собственно, на этом и раньше погорели многие правительства. Это привело к краху Януковича. И я надеюсь, что это правительство, если оно сохранится, конечно, все-таки выйдет с какой-то стратегической инициативой и пересмотрит хотя бы частично коалиционное соглашение. Потому что я не вижу, на базе чего будет работать это правительство в 2016 году. Снова-таки, документ под названием «Бюджет 2016 года» – это просто пустой листок на данный момент без налогового содержания. Потому что мы снова будем писать бюджет на старой налоговой основе, без налоговой реформы. А налоговая реформа вроде бы будет принята до 2017 года. Mm -hmm. Это как бы одни обещания. А вот часто говорят, что старая система, она всячески сопротивляется, вот эта гидра, она непотопляема. Можно ли назвать, что она действительно выстояла? Или все-таки она серьезно вот, ну, понесла потери, скажем так, в борьбе с реформаторами? Вы знаете, было, было определенное ощущение в начале года, особенно, когда было ощущение, что система начинает ломаться, что какие-то изменения начинают происходить. Но когда загоняешь крысу в угол, она начинает кусаться. То же самое произошло с олигархами. Они начали грязаться, они начали наступать, они начали отстаивать какие-то сектора. Они попытались повлиять через схемы и людей влияние. Они изменили подходы в некоторых министерствах. Снова начали говорить о коррупции, снова начали говорить о подкатах. Вы знаете, конфликт между Саакашвили и Аваковым, Мартыненко и так далее, коррупционные скандалы которые связаны со всеми министерствами без исключения, это показатель того, что есть сопротивление бывшим олигархическим схемам. Но то, что уже забрали у Фирташ, например, контроль над химической промышленностью, пытаются убрать контроль олигархической группы Коломойского с газа и укронафты. Есть определенные подвижки к дорегулированию цепочки уголь, кокс, металл, то есть наступление на, интересы Ахметова. В аграрном секторе сейчас, в последнее время особенно, произошли подвижки к тому, что не возвращают НДС трейдерам зерновым. И это удар по любимым друзьям того же Альгарху, Арсения Петровича Яценюка. Есть проблемы уже окружения президента, называют этой фамилии, которая связана с коррупционными схемами. То есть там уже есть понимание того, что по старому уже работать не удастся. Uh -huh. Новая коррупционная схема также создавать достаточно сложно. Парламентарии, люди требуют более прозрачности, открытости системы. А открытой системе сложно манипулировать. Необходимо принимать какие-то более-менее приемлемые правила игры. Вот я делаю большую ставку на то, что в 2016 году удастся выработать хотя бы элементы этих новых правил игры. Когда будет сложно что-то манипулировать, сложно будет в точном режиме куда-то направлять финансовые потоки. А вот что больше способствует реформу, вот как вы говорите, выработке? правил игры украинское общество или зарубежные партнеры мы знаем приезжают зарубежные партнеры которые дают деньги которые поддерживают украину и ну журят скажем так мягко элиту и просят меньше воровать. Вот кто тут больше играет роль? Украинское общество или все-таки зарубежные? Вы знаете, я бы сказал так, что 60% это украинское общество, 40% это западные партнеры. Да, важно, что скажет МВФ, да, важно, что сказал Байден, и мы понимаем, что слова вице-президента Соединенных Штатов повлияли на то, что Эдснюк сохранил свою позицию премьер-министра, что не будет перевыборов, не будет отставки, что МВФ повлиял на политику Минфина и Минэкономики и Кабина в целом при подготовке документов финансовых. Это правда, но с другой стороны мы знаем о том, что деятельность, например, общественных организаций, таких как Центр противодействия коррупции, способствует тому, что фактически сломаны большинство схем откатов при госзакупках система прозора, которая позволяет контролировать финансовые потоки на уровне ведомств и министерств и даже культурных предприятий сейчас заработала почти во всех областях. Фактически после элементов бюджетной дестаализации и с внедрением открытого бюджета на местах мы увидим схемы, которые раньше работали на уровне исполкомов и рай администрации и, и скажем в киеве это город администрация. Это также снизит коррупционную составляющую. Если сейчас налог коррупционный составляет до 40%, то после введения этого бюджета он будет уже 10-15%. Uh -huh. Это существенная экономия денег, которая будет направлена на социальные нужды. Это также плюс. И здесь главную роль играет именно общественность. Вот э, социологи спросили, спросили, кстати, общественность, э, что мешает нашим реформам. И это Институт социологии Национальной академии наук Украины. Вот так и задал вопрос, что мешает реформам. И на первом месте, как и следовало ожидать, по мнению украинцев, это коррупция 68%, э, нежелание олигархов э, отказываться от э, над прибылей да, над барышей вот этих вот чрезмерных 58% и замыкает тройку от нежелания политической элиты изменять систему 48%. И что интересно, ситуацию, войну на востоке Украины в качестве того, что мешает э, реформам, называют только четверть населения. То есть вот как быть... Наша власть очень часто любит кивать на войну на Донбассе, что вот видите, у нас здесь, сказать война э, мешает она. А население уже как бы на это не покупается. Она считает, что, ну, ребята, это вы виноваты в этом. Вот как этот конфликт... Может разразиться, что уже аргумент про войну не будет никак котироваться? В Естественно, потому что это работало в 1940 году. Можно было говорить, что у нас война, что у нас проблемы на фронте, что нет армии, что воюют только добробаты ну и так далее. Сейчас так уже не скажешь. Нельзя постоянно списывать все на войну. Сейчас главная проблема – это компетенция, это профессионализм управленческой элиты. Это неспособность министра управлять, это неспособность политиков договариваться, это невозможность принимать законы. Это социальный, политический популизм определенных игроков, попытка захватить власть в определенных ведомствах и министерствах, борьба за власть в парламенте. И вот это есть главная, главная проблема. Я здесь согласен солидарен с теми 48 которые считают, что политическая элита не готова менять систему. Мы видим, с каким трудом принимаются законы, связанные с прозрачностью, с каким трудом принимаются законы, скажем вот, я бы помню большую дискуссию вокруг электронных петиций. Открытого бюджета, демократии участия в целом. Мы видим, как сопротивляется этому на уровне ведомства министерства. Пишут отписки чиновники. А чиновники пытаются лавировать и искать какие-то схемы ухиления угу. от принятия решений. Но общество давит. Есть критическая масса людей, которые может вызвать протест. Власть боится протеста, власть панически боится протеста. Потому что, помню, что было на Майдане. И вот эта паническая боязнь, эта инерция этого страха перед Майданом, перед новым сопротивлением, оно и приводит к тому, что власть, наступая на себе свои песни на горло, все-таки что-то пытается менять. Пока нет критической массы этих изменений, чтобы изменить систему в целом. Но система постепенно, постепенно, прогибается, и я не исключаю, что в ближайшее время таки будет сломлено. Ну вот вы говорите, что власть боится протеста, а вот олигархи, вот они, кажется, по-моему, и не поняли, что вот что-то поменялось. Вот они вроде как просто нужно другим людям, с другими людьми договариваться. Они подумали, что можно оседлать, можно сымитировать, можно сыграть на протесте. Мы помним, мы помним, как пытались некоторые олигархи проводить собственные акции протеста, майданы так называемые. Но на уровне 200 тысяч человек никуда это все не движется. Но в то же время, когда есть сопротивление, настоящее сопротивление, мы видим на улице до 5 до 10 тысяч человек. И это пугает, это не проплачено, это настоящий протест. И тогда власть начинает принимать какие-то решения, пытается искать точки соприкосновения. Uh -huh. Я думаю, что олигархи все поняли. Олигархи осознали то, что по-старому жить уже невозможно. Но они еще не готовы затягивать пояс и пересматривать свое, свое место в политической системе. То есть, как говорил Михаил Сакашвили, вместо 4 миллиардов заработать один или два? Ну, они пока зарабатывают 3. Вместо 4 и 5, да? Uh -huh. Они пока готовы только на 3. Но я думаю, что со временем это будет как раз тот один, о чем мы и говорим. Uh -huh. Сверхприбылей больше не будет. Нельзя будет получать политическую ренту. Uh -huh. и, точнее, возможно и можно будет получать, но с большим трудом. И это будет очень дорого стоить им получить такую политическую ренту. Вот очень хотелось бы еще вернуться к реформе полиции. Вот вы сказали, что вот она единственная, да, которую вот, ну, можно назвать реформой, которая вот видна да, на улицах уже многих городов. Ну вот все-таки даже было исследование доверия к полиции вот в четырех городах. И э, люди, да, действительно дают э, доверие, хотят верить полиции, но они говорят очень часто, что без реформы прокуратуры и судов эта реформа никуда не годится. Вот антикоррупционная прокуратура, да, вот этот новый орган, он может повлиять на, на, на это в позитивном плане? Вот или когда нет? Вот первые посадки известных коррупционеров, тех, о ком говорят, или тех, кто был задержан за взятку, бриллиантовые прокуроры называемые. Вот если их дела будут доведены до логического окончания и люди будут посажены на хорошие сроки, вот тогда можно будет говорить о том, что у нас есть антикоррупционная прокуратура. Пока я только слышу об этом и пока я не вижу эффективной работы. Mm -hmm. Да, теоретически какой-то механизм есть, теоретически у нас есть там набу, у нас есть там и структура, которая контролирует чиновников, принят закон о госслужбе новый, который также должен упростить деятельность антикоррупционного прокурора. Вроде бы избран таки прокурор, вроде бы есть система, набирается штат прозрачно. Но если мы посмотрим на назначение в самой системе прокуратуры, мы не знаем, что недавно назначено было 150 человек генерального прокурора, мы увидим, что там все люди из системы. Там нет ни одного человека, который пришел в прокуратуру не из прокуратуры. Он или раньше был чиновникам, то есть на руководящих постах в прокуратуре или просто работал в прокуратуре. То есть люди, которые знают, как работает коррупционная система в самой прокуратуре, это люди в самой системе, они живут вот этим, скажем, ощущением того, что прокуратура ⁇ это место заработка. А люди не из системы. А у нас дефицит, или просто система не допускает других людей? Или у нас дефицит специалистов, что набрались того, что было? Дело в том, что Шокин как человек, как генпрокурор, не способен ее реформировать. Нельзя поручать реформирование прокуратуры самой прокуратуре. Нельзя поручать реформирование судов самим судьям. потому что это каста, которая пытается сама, самовосстановиться и, самозащ... и она защищается, защищает свой корпоративный интерес. Поэтому здесь необходимо было внешнее влияние, необходимо было вливание Все. крови общественности. Вы поняли значение генпро... зам генпрокурора вне из генпрокуратуры. Закон это позволяет. Почему генпрокурор, выбирая чиновников прокуратуры, сделал ставку на сотрудника прокуратуры? Потому что эти люди для него понятны, Это люди знают, как принимаются решения прокуратуры, как делаются откаты, как можно закрыть дело, продать дело и так далее. Вот, на мой взгляд, это была главная ошибка. Поэтому прокуратура не получила мандата доверия. И сейчас будет много вопросов в прокуратуре, в том числе и к антикоррупционной прокуратуре, потому что будет недоверие к ее работе, к те же люди, те же фамилии, те же родственники, никуда не делись система откатов, никуда не делись вопросы по звонку решить дело. Поэтому это, это пугает. А вот у нас буквально пару минут осталось. На следующий год вот ваши прогнозы. Заработает, кроме полиции, еще другие реформы. Ощутим ли мы, даже вот, даже вот так больше, скажем, ощутим ли мы эти реформы. То есть вот полиции мы увидели, они красивая форма, ездят постоянно по улицам. Мы увидим что-то, вот, то, что можно увидеть в повседневности. Я надеюсь, что мы увидим все-таки 24 гривны за доллар, хотя бы до конца 2016 года. Да? Я надеюсь, что мы увидим все-таки реформу судов, потому что пакет готов uh -huh. и можно принимать эту реформу на уровне конституционного, даже трехставленных голосов. Но, на мой взгляд, главным задачей в судебной реформы было снести всю судебную систему и набрать людей заново. Как Не о судебной системе, да. И э, тогда бы мы, было, было, было бы большое доверие к судебной системе, тогда можно было говорить о том, что у нас независимая судебная власть, и этой власти можно доверять. Я надеюсь, что все-таки... А под влиянием кого это может быть? Ну, то есть вряд ли наша властная элита, как вот мы видим даже по опросам, украинцы сами не верят, что они готовы к таким радикальным шагам. Дело в том, что в парламенте есть критическая масса людей, которые готовы сломать эту систему и проголосовать. Нужное количество голосов 226 можно набрать, если будет хорошее движение снизу. Uh -huh. Движение снизу может быть после новогодних праздников я не исключаю, что будет массовое движение поддержки uh -huh. такой реформы. Потому что эта реформа это реформа каждого, кто стыкается, сталкивается с судами, заинтересован в том, чтобы решалось не за деньги а решалось по справедливости по закону. что чтобы это было открыто, чтобы были трансляции судебных заседаний, чтобы нельзя было принимать решение неправосудное, не потом не за это ответственность. Вот если эти механизмы заработают, судебная система будет именно тем историей успеха, которая можно будет показать стране перед нашими внешними кредиторами. Ну что ж, будем надеяться, что действительно это будет историей успеха, и после но новогодних праздников, после поедания салата оливье, украинцы такие добьются того, что у нас начнется настоящее реформирование судебной системы. Я благодарю нашего гостя политолога Виталия Кулика. Спасибо большое за такой обстоятельный разговор. Прощаюсь с вами всего лишь на одну неделю. В следующий четверг будем подводить итоги года. До свидания.